Не снимай, не выкладывай. 1 июля, девчонки и мальчишки. Давай. Как будто стриженные собаки даже легче залезать стало. Ой-ой-ой. Ну давай, еще раз попробуй. Давай. Слезь вот так вот. Давай, иди сюда. Иди сюда. Эх ты. Иди сюда. Теперь она будет вот головой вниз стоять. И все. Ни на какие знаки внимания не обращает. Скажет, один раз не получилось, буду стоять. Ну, подождем, пока она поднимет свою морду. Иди сюда. Давай. Вот, видишь? Так. В общем, какие у нас сейчас дела? Надо купить обработку собаки, отвезти этот хлам на базу, посмотреть, что там не хватает и как вообще. Вот. Заехать купить масло, антифриз. И все, ждем запчасти и ждем понедельника, собственно, загоняем машину. Вчера позвонил Мишке. Говорю, что еще надо? Он говорит, я не знаю. Я говорю, ну скажи сразу, чтобы я все запчасти с собой имел. Он говорит, да откуда я знаю, что там надо? По ходу разбора, говорит, будем смотреть. Я говорю, ну, это как бы плохо, потому что я уже буду без машины и не набегаешься по этим магазинам. А батя в саду, он тоже, блин, не наездится, короче. Предстоит возня такая, знаешь, там Мишка звонит, там прокладки нужны. И что мне делать, блин? Во-первых, они идут несколько дней. В наличии вообще редко что бывает. Ну, короче, не знаю я, что получится. Допустим, может прокладки этих коллекторов старые оставить. Хотя это полный бред, как бы. По идее, их надо менять. Я вчера в корзину там себе добавлял. Вот этот дубовый шланг заказал. В корзину добавил клапан вентиляции. Еще что-то. Получилось 7 тысяч. Прикинь. То есть цены вообще, ё-моё, блин. Я вчера вечером пришел сюда, еще раз посмотрел масло. Антифриза в масле нет. Посмотрим, как оно заведется. Поехали. Знаешь, нормально завелся. Но когда как? В прошлый раз в саду он вообще с 3-го раза кое-как, короче. Странно это вообще. Ладно, едем, делаем делишки наши. Вообще странная поломка. Я целый год не понимал, куда уходит антифриз. Но при заводке воняет, но нигде не течет. Только вот буквально несколько дней назад до меня дошло. Все, закупил таблетки, капли. Едем, значит, на базар масло и антифриз покупать. Вчера, когда я подбивал запчасти и смотрел видео про снятие башки, мне вылезла такая информация, что снятие башки и замена прокладки, если вы типа точите только головку, а блок типа не точите, то вы можете попасть на повторный ремонт через пару месяцев. То есть, ну представляешь, а это уже совсем другие танцы. То есть, если снять башку и вытащить блок, как бы разобрать его. Хотя, по сути, ты видел, в каком он говне весь. Его бы вытащить, весь отодраить и вообще уплотнить. И вообще бы туда, по идее, бы новые кольца всунуть, потому что он уже это, в 4-м цилиндре масло. Блять, ну где взять на все это денег? А я не понимаю. Вот у меня есть сейчас 55 тысяч. Я уже на 8 тысяч заказал запчастей. Я не знаю, во сколько мне встанет ремонт. Я не знаю, что мне еще заказывать. Там каждая запчасть 2, 3, 4, 5 тысяч. То есть, ну, цены такие, что, ну, прям вообще, я не знаю. Вот мамка говорит, у тебя, слава богу, есть деньги. Ну, вот, те, которые я копил. А я думаю, мне их не хватит. Я не знаю, какой слесарь согласится, то есть снимать блок на росточку и не поменять в нем кольца, например, да?
а также вкладыши, и это все стоит денег. Ну, то есть, представь, мне делали ремонт с выемом блока, поменяли головку, приточили, а через какое-то время у меня, типа, это начинает дымить мотор, например, да? То есть, кончаются кольца. То есть, и ты такой думаешь, ты вытаскивал блок, ты что, не мог его поменять, там, кольца и вкладыши? Я вообще на таком распутье, ты знаешь, я первый раз в таком состоянии пребываю, что у меня опускаются руки, короче. У меня здесь стекло на герметике висит. Я до сих пор не знаю, течет оно или нет, потому что, я не вижу и смотреть не хочу, понимаешь? Вот. Педаль как проваливалась, так и проваливается. Что еще? Жопы нету практически. Еще двигатель. Ну, то есть у меня уже руки опускаются, я не знаю. Закупил масло, антифриз, тормозуху. Мишка будет менять мне все. Сразу фильтр закупил. Сегодня должны прийти прокладки. Сейчас звонил Мишка, говорит, давай завтра загоняй. Я говорю, как я тебе загоню, если мне еще запчасти не пришли. И, что я буду пешком ходить, что ли? Сейчас поеду с ним, поболтаем на эту тему. У него там жена что-то истерит. Пока он со мной разговаривал, я там слышал, как она орала. Я бы ее, блядь, просто под жопу пнул бы сразу. Жопой. Еду от Мишки. Я говорю, расскажи мне, как все будет происходить. Вот разберу, дальше будешь искать, где ее ремонтировать, а потом будем звонить туда-сюда. Я говорю, меня это не устраивает. Я должен отдать машину, приехать, забрать ее. Вот это все, что я должен, заплатить денег. А, блядь, остаться без машины, а потом думать, а что, а куда, блядь? И потом... Короче, пипец. Я не знаю, что мне делать. Я говорю, ты повезешь башку? Он говорит, сначала повезем точить, потом узнаем, где клапана регулируют. Я говорю, зачем мне этот головняк? Если я могу сейчас отвезти машину в одно место, просто отдать машину, через пару дней забрать, где мне все сразу сделают. Зачем мне этот геморрой? Зачем мне потом думать, ах, на чем мне везти эту машину, эту головку? Я говорю, блок надо точить? Он говорит, не надо. Типа, я говорю, откуда ты знаешь? Он говорит, знаю. Я говорю, странно вообще-то. Короче, у меня пропало желание вообще заезжать к Мишке на ремонт. Пропало. Сейчас пребываю в таком состоянии, просто ебану там, понимаешь? Мне нужна информация конкретная, а мне никто не может ее дать, понимаешь? Не может мне дать информацию, сколько это будет стоить и кто это будет делать. С регулировкой клапанов прикол. То есть отдается башка в ремонт, она стачивается там на какой-то определенный там, сколько там вытачивают. И отдается потом башка в регулировку клапанов. Чтобы отрегулировать клапана, нужно поставить распредвалы. Клапана отрегулируются. Но чтобы поставить башку, нужно снять распредвалы. То есть вся регулировка, по сути, идет нахрен сразу. То есть ты забираешь башку с отрегулированными клапанами, снова их разрегулируешь, и потом ставишь ее башку, прижимаешь ее, блядь, к блоку и по новой затягиваешь клапана. Ну это же чушь, блядь. Я не знаю, может, кто шарит в этой теме, я не знаю. Скажите мне, что это не чушь. Я не хочу, во-первых, я не хочу отдать машину и сидеть на звонке. И мне говорят, так, приезжай и приходи, значит, или приползай там, блядь, бери башку, вези ее куда-нибудь там, не знаю куда, блядь, в ремонт. Зачем мне такой ремонт? Ну зачем? Давай посмотрим, что тут за говно. Сейчас буду гуглить, короче, узнавать. Хоть одна тут педаль целая-то есть. Вал кто-то скоммунизил, блин. Подшипник тут. А, нет, подшипник на месте. А что это, типа, это так оно и должно быть, что ли? Угу. Понятно. Ну, очень интересно. Бабам, блядь. Слушай, ну это просто трэш вообще. Это просто трэш.
Кто это покупает вообще и зачем? Смотри, все дела, блин. Люфтяра, она новая, прикинь. Она не игранная, ни хрена. У нее даже, ну, чуть-чуть вот запылилась. И тут уже, блин, да-да-да-да-да, блядь. Зато цепь двухъярусная, блядь. И крутилочка есть, прикинь, это тебе не цацки-пески. Можно закручивать вот так вот. Прям вот. У меня на Таме нет такого. Нет такой закручивалки, представляешь? Интересно, как? Что тут? Тут даже не Powerglide, прикинь. Это даже не Powerglide. Ну, это вообще ни о чем, просто педаль ни о чем. Можно, конечно, галатушку сейчас прикрутить, попробовать поиграть. Пружина просто, знаешь, можно тренажер для ноги себе под кровать, под стол поставить и ставить вот так. Так, а это пружина для этого, да? Ну, вала нет, ну и хрен с ним. И еще не... Не, ну почти на всю, короче. Почти на всю. Попробуем ослабить. Ой, обрати внимание, чуть открутила, и она уже ослабела. То есть момент регулировки у пружины вообще такое. Вот я ее ослабила, она свободнее не стала, прикинь. Поехал забирать запчасти. Короче, мысли гоняю. Мысль такая, значит. На этой машине мне ездить не менее 5 лет. Потому что после банкротства я не могу себе брать кредит, допустим, и покупать что-то еще. Если только мне деньги с воздуха не упадут. Короче, 5 лет. Поэтому движку этому очень плохо. Контрактный движок стоит дорого. Замена движка стоит дорого. Поэтому я решил, что нужно сделать все по максимуму, короче. Нужно этот движок взбодрить, короче. Я буду узнавать, сколько мне обойдется капиталка на этом двигателе. И буду заказывать кольца. Поршней на этот двигатель нету, поэтому... Да и я как бы не собираюсь поршня тут менять. Кольца поменяем. Кольца вкладыши. Башку сделаем. Переуплотним весь мотор, чтобы он был как новенький. И, собственно, вот и все. Сейчас прямо в этом магазине узнаю, сколько стоят вкладыши, кольца, все прокладки, звезды, цепи. То есть во сколько мне все это встанет. Жопой. Вот так выглядит оригинальная прокладка. Ниссановская. Куда я ее дел-то? А вот она. Сравнить. Посравнивать. Это болты новые. Тоже сейчас посмотрим. Давай сравним. Вот так вот выглядит собачье говно. А вот так выглядит оригинал. И вернем ее вот так вот. Вот так вот. Оригинальная прокладка. Казалось бы, да? Смотри. Вот здесь у нее находится, значит, вокруг поршней, вокруг цилиндров находится рубашка. Тут, казалось бы, все, ну, вроде все то же самое. Но это, сука, течет, когда ее просто ставишь. А это нет. Я, короче, пересмотрел кучу видосов, как менять прокладку. У меня уже шальная мысль такая возникала. А может мне самому разобрать? Но я уже не ограничиваю ремонт чисто заменой прокладки. Я уже хочу перебрать мотор, понимаешь? Чтобы он мне верой и правдой, как говорится, служил. Тут, конечно, много делов еще с этой машиной. У меня уже немножко, знаешь, руки отпускаются уже. Но я... Как тебе сказать? У меня вариантов-то нет. Вариантов-то нет у меня. Все равно. То есть, вот так выглядят новые болты. А? 5000. Представляешь? 5, сука, тысяч. Не снимай, не выкладывай.
2 июля, девчонки и мальчишки. С днем рождения меня. Вот, уже принимаю поздравления вовсю. Красопетошно. Чё у тебя с носом, а? Короче, пошарился я по объявлениям. Прошу индоскоп. Мы с Женькой тут пообщались. Это друган мой, который работает в сервисе. Пообщались. Он говорит, спрашивай, эндоскопию у всех, говорит. Вот, первые сказали, не делаем. Вообще, не хотите, типа, не покупайте. Я говорю, ладно, не буду. Вторые написали, говорит, мы не делаем, но мы можем заказать эту услугу. Вот, я такой думаю, ну ладно, уже что-то. Вот, пока с ними переписываюсь, там, прошу у них фотки, пробег, то есть все сказали, все будет. А пока еду к Женьке, вчера мы с ним болтали, он обмолвился, что у него есть некий знакомый, который возит двигателя, типа проверенный. Поеду, короче, пообщаюсь-ка я с ним. Ну и движок, собственно, он едет, он антифриз не кидает масло. Перед заводкой я каждый раз проверяю, в масле антифриза нет. Он его наливает на второй горшок, на второй поршень, наливает такую тоненькую, такой, знаешь, уровень такой. И при заводке он его выплевывает. Заводится когда как. Когда хорошо, когда вот троит из-за того, что этот антифриз свечку эту намывает. А в 4-м цилиндре тоже не пойми, что. Я тебе еще не говорила, но движок этот одноразовый. Он алюминиевый полностью. У него даже гильз нету. Ты представляешь, насколько это одноразовый мотор? Но у него ресурс не такой уж и маленький. Мой первый куб проехал 360 тысяч. И ничего у него ниоткуда не текло. Такие дела. Так, заводимся. Короче, точить башку и ставить ее на кривой блок смысла нет. Нужно блок тоже точить, понимаешь? А если точить блок, многие говорят, давай сделаем капиталку, типа, воткнем туда вкладыши, то все, звезды, цепи. Я посчитал, это нецелесообразно. То есть целесообразнее просто купить контракт и все. Тем более регистрировать его не надо. Заводимся. Нормально, завелся. Сейчас напишет, что есть ошибки. А, нет. Нет, сегодня не троит. Пучком. Еще Женька сказала, говорит, вообще, говорит, езди и не парься. Как крякнет, закажешь новый двигатель и все. Поэтому стараюсь особо не париться по этому поводу. Коплю денежки, чтобы было это как не снег на голову. Вот. А взять и заказать себе движочек, выбрать. Цены, конечно, капец. Чем ближе ко мне, тем дороже. Но мне все равно. Я могу заказать из Владика и ждать доставки спокойно. Первый раз сейчас увидел небольшую пробку на заправке. Небольшую очередь. В 5 машин где-то примерно. А рядом заправка вообще без никого. Ну, там впереди Лукойл. Сейчас посмотрим, что там происходит. Здесь цены хотя бы горят, блин. Обычно даже цен нету, то есть табло закрыто. А нет, ни хрена. Они горят, но там ничего нету. Ну, очередей тоже, как видим, нету. Ну, странно вообще-то. Зачем вы ценники-то скрыли? То есть они какой хотят, такой и прилепливают ценник. То есть, а ты не понимаешь, подъезжаешь на какой. По какой стоимости заправляться вообще не ясно. Не вас, ибо. Ага. Бензин-то кончается потихонечку. Вот пока присматриваюсь, где лучше заправиться. Собственная очередь, смотри, стоят аж на дороге еще. А мне надо немножко сполоснуть машинку. Едем на мойку. Давно я его не мыл. Нормально так потекло. Грязюка. Главное сейчас вот сюда не лить. Вот сюда. Здесь поспокойнее как-то. Потом дотру тряпочкой, если что.
Машина помыта. В общем, я приехал к Женьке, а у него выходной. Я ему позвонил, передал ему все данные по двигателю. Ждем. Это вот люди на заправку стоят, прикинь. Вон они едут. Они стоят аж на дороге еще, прикинь. Я что-то езжу, тут улыбаюсь. А на 2 заправках уже видел очереди. Так что у меня пока бензин есть. Там, я не знаю, сколько там, литров 7, наверное. Я шучу. А как кончится, будет уже не до шуток. По идее, уже бы поискать, куда бы приткнуться. Мне кажется, в городе есть заправки без очередей. Правда, непонятно, почему они все сюда едут. Может быть, здесь дешевле, не знаю, короче. Новость такая. Работают 2 из 4 терминала. Поэтому ждем. 2 машинки передо мной. Значит, новости такие. 95-го нет. Но я его и не лью, я 92-й лью. 92-й по 58,97. Вот такая цена. Залился, короче. 17 литров или сколько там, 16 с копейками. Едем домой. Не снимай, не выкладывай. Наиграть тебе что-нибудь. Опять вот это вот байда, видишь, красным горят. Это не есть хорошо.
Не снимай, не выкладывай. Мы с собакой сходили в Озон, и нам кое-что пришло. А? Назревает распаковка. Паль? Мне не терпится попробовать, как это светит вообще. Я, конечно, готов к любым вариантам. Потому что вот этот цвет с Китая, он может быть любым. Ну, то есть вплоть до того, что начнет что-то в электрике ерундить. Как вот у Калька, помнишь, он поставил все лампочки, у него печка перестала работать. Да-да. Комплект просто жирный. Что это такое? А, это что надо сделать, типа? Нифига себе. На гаечку вроде бы как прикрутить надо. Интересно. Attention. А что написано? Одна перчатка. Нифига себе. Осмотрим. А, вот и гаечка на месте. Вентилятор. Слушай, ну это что-то на богатом прям. Ну, попробуем. Я так на всякий случай подсоединил. Сейчас что-нибудь сгорит, скорее всего. Нет, видно, вон свет лупит, видишь? Так, ближний есть. Ни хрена она лупасит. Ну так-то, конечно. Разница. Это ближний. Охренеть. А это дальний. Лампа затертая вся. Выглядит, как будто это вообще ксенон. Вентилятор работает. Пипец. Как это сделать-то, а? Я не понимаю. Не понимаю я, как провод протащить через этот резиновый, как он там называется. Вот это еще можно протащить через резинку. Но вот сюда сейчас, короче, буду думать. Может быть, протяну все-таки как-нибудь. Поработала 2 минуты, уже тепленькая. Сейчас лампу сниму, буду пробовать протащить, короче. Снимается все очень просто. Вот она, бандура. Так вот пытаемся родить бегемота, короче. Прикинь, кое-как натянул. Уже все пальцы, короче, ободрал. А если что-то пойдет не так, то обратно придется тащить ее. Мне надо вот натянуть ее вот сюда, короче. Вот так вот. Чпок, сюда вентилятор. О, гениально. Я еще не совсем понимаю, я правильно хоть я прикрепил. Все, закрылось, прикинь. Без проблем. Сейчас посмотрю, а то, может, она меня куда-нибудь вверх будет лупить. Так, смотрим. Нифига она загорается, блин. Мне интересно, вот она... Я ее правильно хоть поставил? Или пофиг, как поставить? Короче, наученный горьким опытом. Сейчас я ее помою. И уже на мокрую горячую. Опа. Теперь выворачиваем наизнанку. Это дальний, короче. Не знаю, насколько, куда он лупит. Может быть, надо регулировать. Тут работает вентилятор. А тут не работает. Может быть, не докрутил. Вентилятор не работает.
А нет, пошел, да? Пошел. Я позвонил в магазин, мне сказали, везите, все примем у вас. Супер, едем. Потому что ремонтировать без толку этот мотор. Он свое отходил, его надо только уже менять. Или капиталить. А что практически одно и то же. Но мне больше нравится первый вариант. Поменять. За запчасти я дал 8 с лишним рублей. Они мне как никогда, кстати, пригодятся. Короче, лампу вкорячил. Пока ничего сказать не могу. Все работает вроде нормально. Не знаю. Никаких аномалий как бы не наблюдается. Я про то, что у Колька, когда он поставил какие-то лампочки, у него то ли печка, то ли что перестала включаться. У меня вроде таких аномалий пока не наблюдается. Вот и все. Сказали, все сделают. Поставщику что-то там позвонят. Короче, получается, вернут. Поставщик вернет деньги, а они позвонят мне, и я приеду, получу. Поехали в сад сгоняем, посмотрим, что там, как родители. Выпьем с ними чайку за мое здоровье. Сейчас заедем, возьмем пироженку, магазинчик. Заодно там в саду на фоне ворот отрегулируем свет. Пироженка куплена. Едем в сад, чаи гонять. Сразу после мотора буду заниматься ходовкой. Ходовки нет спереди вообще. Приехал, короче, включаю, светит вот так. Пришлось, короче, их доработать, чтобы они стояли ровненько. Так вот нужно, чтобы они ровно стояли. Значит, то есть, чтобы у них вот так вот каемочка светила. Нужно обрезать усики и подточить немножко. Я на наждачке подточил, чтобы оно зашло. Но с этим проводом, конечно, беда. Он мешается капец как. Особенно, когда ты заворачиваешь вентиляторы вот сюда. Он капец тут как мешается. Просто жесть. Вот сейчас. А вентилятор нужно накручивать очень сильно, чтобы он законтактился вот с этими контактиками. Это надо его прям сильно до конца крутить. Видишь, а он уже не идет. Это надо провод держать вот так вот отверточкой, боковой частью, и крутить. Я, короче, с горем пополам затянул. Видишь, как глубоко он садится. Отверточкой вот так вот его зажимаешь, вот так вот, чтобы он не мешал крутить. И крутишь. Ну, сейчас пойду соединять и проверять. Попробуем. Видишь, это уже ровно светит. Это светит, но не крутится. Это значит о том, что надо его затягивать дальше. Основная боль в том, что ты крутишь, и ты не понимаешь, крутится у тебя лампочка. А она не должна крутиться, как ты понимаешь. Она должна стоять ровно. Поэтому нужно прямо оттягивать и очень легко поворачивать. И смотреть, когда он начнет крутиться. И тогда останавливаемся. Сделал немножко еще оборотов. Попробуем. Ни хрена. Разок. Ага. Здесь крутится все. Здесь крутится. Супер. Собираем. Включаем. Ах ты. Надо чуть-чуть опустить в правую сторону. Видишь? Вот. Тут хорошо по этим фарам. Четко понятно, что нужно опускать или поднимать. У них очень классно видно границу. Все, опустил. Видишь? Четко видно, как она. Эту опустил, а та пускай остается так. Так, немножко тоже пробежался с этой стороны. Сейчас этой будармагой полью. Тут вот видишь, как классно все выглядит. Правда, не понимаю, что это за дыра. Откуда она тут взялась? Тут никакой дыры не должно быть. Поливаем, короче. Все этой приблудой. Вот так вот. Пускай работает жижа. Так, смотрим, что там у нас. Тут отработала. Тут отработала. Просто шикарным образом. Смотри. А вот в углу, где я не зачистил, там не отработала. Намыл, короче, перед садом. Сейчас в саду намыл. Сейчас выезжаю, опять весь буду грязный. Батя упился, короче, несет какой-то бред.
Я стою, как бы колеса мою, он что-то там бухтит. Продай его что-то за 500 тысяч. Я говорю, купи. Купи, говорю, за 500 тысяч. Да, тяжелый случай, короче. Не пейте. Вообще, человек пьет каждый день, понимаешь? Каждый день. Я ничего не могу на это повлиять никак. Пьяный он мне абсолютно безразличен, то есть не нравится он мне абсолютно. Что он говорит, что он делает, как себя ведет, не нравится мне. Я не хотел бы с ним взаимодействовать, с пьяным вообще никак, никогда. И с трезвым у меня с ним тоже не особо получается контактировать. Короче, не знаю почему мы такие. Мне стало скучно без мороженого. Я купил сливки, охладил их. Сейчас буду их взбивать. И сделаю опять так же, с какао и с бананом. Минут 5 уже не щукаю. Вот только-только, видишь, начинает что-то появляться. Пересыпал вот в тару поменьше. Вот смотри. Видал, какая масса должна получиться. Вот сейчас сюда вмесюкаем потихонечку, помаленечку. В прошлый раз я почти всю банку бухнул. В этот раз бухну чуть меньше. Но тоже бухну так. Думаю, вот столько, думаю, и хватит. Вот. Отлично. Я забыл, я тебе не сказала. В общем, сливки должны быть 33%, 500 миллиграмм. Где-то чуть больше половины сгущенки. Сюда вот банан вмесюкиваем. Сюда какао. Сейчас я немножко помесю еще здесь и распихаю. Хочу еще подвзбить немножечко. Здесь у меня банан. Сюда бахаем какао. Немножко неравномерно получилось. Да и пофиг вообще. Мне в прошлый раз с какао очень понравилось. Например, прям вкус такой настоящего шоколадного мороженого. Мешаем. Надо прям хорошечно перемесить. У нас с мамой в прошлый раз спор зашел. Я ей говорю, у меня шоколадное мороженое получилось как настоящее. Она говорит, ну это же не шоколад. Я говорю, а почему? Она говорит, ну не шоколад же. Я говорю, но какао же. Она говорит, ну и не шоколад же. Я говорю, ну шоколадное мороженое же не делают из шоколада, его делают из какао. Правильно же? Или я не прав? Вот тут надо прям постараться помесюкать. Я не хочу этой штукой месить здесь. Думаю, руками справлюсь неплохо. Надо прям вымешивать. Очень крутая потом получится мороженка прям. У меня в прошлый раз был крутой контейнер с крышкой. Сейчас я его не нашел, потому что я его в сад увез. Все, несем в морозилку. И завтра я тебе покажу, что тут получилось. 3 июля, 8 часов. Пошли смотреть, пошли проверять наше мороженое. Я даже возьму себе вот так вот. Какого-нибудь. Накидаю себе какого-нибудь. Так. Это у меня с бананом. Да. А, нет, это какао. А позже достанем. Вот с бананом. Чик. Представляешь? Полная тарелка мороженого. Выколупываю со всей дури. Замерзает насмерть. У меня уже слюнки потекли. Вот так вот берем. Бам. Ништяк. Отлично.
Просто отлично. Офигеть. Ништяк. Я только проснулся, поэтому у меня может быть помятая рожа. Это очень вкусно. Тут я и пытался добавить сюда меньше сгущенки, но это вообще ничего не поменяло. Обалдеть. Ладно, буду заниматься этим. Тебя люблю.